Все на рыбалке. Тут самолет Б-12. Леса горят. На Урале и в Сибири они тут списывают самолеты для пожаротушения. Себе попадают кому надо. Ой, нет. Не пойму, как они попали, перелезли, что ли. Вот еще атомная. Не атомная, простая. Дизельная. Добро пожаловать! Хера у него камера. Куда же такую фотокамеру-то? Был. Гидросамолет.